Как из мочалки сделать красивую укладку? Сейчас все покажу. Мне пришла посылка, а это всегда радость. И это фен-щетка от Galaxy с 3 разными насадками. Расческа, щетка и концентратор. Давай быстрее тестить. Для начала немного подсушила волосы, но оставила их влажными. Дальше то, ради чего я ждала этот фен. Креплю насадку-щетку и вуаля! Смотрите, какой классный эффект! Пробую при вас впервые, и меня очень порадовал результат. Волосы перед этим я не расчесывала. И пробуем третью насадку. При помощи нее можно не просто посушить волосы, но и сделать легкие завитки. Только посмотрите на эти гладкие красивые волосы. Кстати, в Galaxy сейчас проходит классная акция «Подарок за отзыв». Подробности у них на сайте. А еще всем красивых укладок!